Вот, всем ассаламу алейкум, дорогие подписчики. Вот, я келдым, короче, новый объект. Вот, смотрите, как они штукатурили до нас. И сегодня вечером я покажу, как я штукатурил. Вот. Я думал, ты как Смотри, я штукатурил. смотрите, вот стена, блин, вообще. Да, Максим, как Да. показывает эта стена? Говно? Говно конкретное. Пиздец, просто пиздец. Там 5 сантиметров.